Всем привет! Вас приветствует Серж Мартин Гараж, а мы продолжаем. Мы продолжаем ряд видео по вопросам подписчиков. И очень часто мне задают вопрос и в комментариях, и вот так по телефону там люди спрашивают, то есть почему происходит стук на переднеприводных вазах, когда трогаешься. То есть вот трогаешься и удар, стук. И в этих видео я расскажу, какие причины этого и как их решить для того, чтобы этого стука не было. Потому что этот стук может в один прекрасный момент так вылезти, что вы попадете на очень большие деньги и на очень сложный ремонт. А для начала я хочу напомнить, что я отвечаю на все ваши комментарии, именно в видео ответьте именно прямо сейчас. Напишите вопрос или тему, которая вас интересует, и я сниму на нее детальный, развернутый видеоответ, как вот, допустим, в данном случае. Также хочу сказать спасибо всем тем, кто ставит лайки, особенно тем, кто ставит лайк авансом. Ваши лайки очень важны для развития канала, и чем больше будет лайков, тем будет больше интересных познавательных видео для вас. Поэтому не ленитесь, прямо сейчас ставьте лайк. И также отдельный респект и уважуха всем тем, кто организовал там в комментариях соревнования, потому кто первее поставит лайк. Присоединяйтесь к этим соревнованиям, ставите лайк и в комментариях сразу же пишите, какой вы по счету поставили лайк. Там 1, 5, 10, 100, 200. И я придумаю способ, как поощрить победителя этих соревнований. Отдельный вам респект и уважуха, красавчики. Итак, мы начинаем. Почему происходит стук на переднеприводных вазах при трогании? Дело в том, что я знаю, что многие с этой проблемой сталкиваются, ездят, трогается и трогаешься, такой стук и непонятный, и начинается там бегать по мастерам, одни говорят одно, другие третье, пятое, десятое, перебирают полмашины, а стук как происходил, так происходит. Вот даже на днях общался там с человеком, у него тоже такая была проблема. Все, там сцепление поменяли, коробку якобы всю перебрали, кучу денег, там бешеные суммы называть. Мне иногда там люди, когда называют, какие деньги берут за обычный ремонт, то я иногда просто в шоке. То есть там за какую-то там головку просто перебрать, отремонтировать, или там коробку перебрать. Такие бешеные ценники, что ну, это обычный ремонт, это не какая-то там доработка в спорт, ну, это отдельная, конечно, история. Все равно у него стук происходит, и он не знает почему. То есть, дело в том, что если у вас есть отчетливый стук, вот такой вы трогаетесь, то есть, это в основном две причины. Это внутренние гранаты или палец сателлита в дифференциале. Дело в том, что я скажу так, что если у вас коробка старая, старого образца, там еще пальцы дифференциала еще живут. Если вы его никогда не меняли, если вы туда никогда не лазили, 99% что с ним все будет нормально. Если у вас коробка уже нового образца, там свежая, там со свежей какой-то машины, там со щупом, там или просто со свежих годов, или вас уже когда-то меняли палец сателлитов, даже если бы это было недавно, там год-два назад, образно говоря, там, то в первую очередь нужно проверять его, хотя его проверить не так просто, потому что это надо снять и разобрать коробку, но зачастую это проблема в нем. Объясняю почему. Идет выработка, то есть шестерни дифференциала вращаются, то есть и из-за того, что качество металла этих пальцев сателлитов очень плохое, и они просто тупо изнашиваются, и соответственно происходит выработка, и у вас происходит вот этот стук. И почему я говорю, что именно когда вы меняли, тоже он долго не проходит. Потому что, во-первых, что качество плохое, а во-вторых, многие пытаются сэкономить и меняют только палец сателлитов, а не меняют в комплекте и сами сателлиты. Что происходит? Дело в том, что когда у вас палец сателлитов был убит, а сателлиты вы оставили те же и поменяли, на них уже была выработка. То есть, когда палец был разбит, он дал выработку на них. И вы вроде поставили, все нормально крутится, все. Потому что бывают такие случаи, что там вообще там так наслаивается металл от пальца. То есть, ну, допустим, даже если вы поставили, все равно там уже есть выработка.
и та выработка на шестернях дифференциала, она просто съест этот палец в ближайшее время, то есть, и вы опять появится этот стук, и вы опять будете разбирать, попадете на съем коробки, потому что, почему с одной стороны берут и там типа дорого за работу, потому что это надо снять коробку, кучу всего там открутить полморды, то есть коробку снять, коробку все разобрать, то есть это как бы понятно, ну, трудоемкий процесс, то есть и не так легко добраться до того пальца, то есть. Поэтому я же говорю, и это нужно, если и меняете, то в сборе комплектом, то есть оно с одной стороны не так дешево, но сэкономите потом 150 раз туда лазить, менять этот палец. И не ездите долго. И этот звук, если вы видите, что он все громче, громче, отчетливее, отчетливее, это значит износ идет больше. И в один прекрасный момент его просто сломает. И его, если сломает, он может там наделать таких делов в коробке, что вплоть до того, чтобы пробить корпус коробки или разломать всю внутрянки коробки. И вы ее потом просто сдадите на металл, выбросите. Поэтому, когда вы ремонтируете, как в данном случае с этим человеком, ему там все шестерни все перебрали, в самой коробке там подшипники, сцепления, а сам палец сателлитов и не посмотрели. То есть, поэтому, когда вы перебираете коробку, если вы просто даже обслуживаете, там синхрон какой-то меняете, муфту, там шестерню, то есть или подшипник, не поленитесь, проверьте палец сателлитов. То есть, если с ним все нормально, собрали это все дело назад и погнали. Потому что если он будет разбитый, потом опять попадете на разборку и все это дела. Дальше. В принципе, можно до того, как вы уже снимете коробку, начнете разбирать, и вы снимаете привода, то есть гранаты, можете их проверить, то есть если не хотите там залазить в коробку, там спешить, да, можете для начала, то есть проверить гранаты, это самый простой способ. Сняли гранату, то есть на машине вы ее тяжело будет определить, не поленитесь, снимите привод, то есть покрутите гранатой, то есть если вот этот самый стук, то есть при вот так движении, то есть гранат двигаете, то есть если она разбитая, сильно, не сильно, то есть если вы увидели, что там есть люфт, достаточно как на ваше усмотрение, что она разбита, меняете ее на новую, ставите и едете, и если этот стук повторяется, ну, как бы не исчез полностью, да, то опять же это проблема пальца сателлитов. Чтоб стучало сцепление, такое тоже бывает. Может, допустим, там и корзина пойти по одному месту, и сам диск, ну, это ее надо ушатать до такой степени, чтобы там, я не знаю, оно отвалилось. Это даже у меня за все время один раз только было, из-за того, что я жесткие старты, корзину у меня просто оторвало саму прижимную часть от лепестков, ее просто оторвало, то есть, и то там оно ездило до последнего, я просто разбирал, снял, и оно там, в принципе, как бы особо ничего там не стучало как таковое. То есть, поэтому, да, когда вы будете снимать, опять же, коробку, проверить палец сателлитов, не поленитесь, открутите сцепление, проверьте. Также еще такой может быть момент откручивания маховика. То есть, маховик обязательно нужно, чтобы плоскости маховика и на коленвалу были отчетливые, то есть ровные, прошлифованные, хорошо прижимать хорошими болтами. Обязательно на резьбовой герметик садите болты, то есть потому что от вибрации они очень часто выкручивают, потому что на него происходит нагрузка. И если у вас уже маховик один раз откручивался, то есть у меня я сталкивался с этой проблемой на боевом двигателе, ну просто я задалбивался, у меня просто маховики пару, ну не пару заездов, ну там 10-20 заездов у меня откручивался маховик, то есть я там и уже и и на герметике садил, там и плоскости шлифовал, то есть ну что я только не делал, то есть по-нормальному пришлось поставить новый коленвал с нормальной плоскостью, новый маховик с нормальной плоскостью, новые болты, и посадить это все на герметике и хорошо выжать. И на протяжении многих лет я уже гоняю, и ничего не откручивается, при том, что постоянно долблю в заездах. Потому что если один раз он открутился, тоже идет выработка между маховиком и коленвалом, там наслоение. Так же самое посадочное отверстие в маховике тоже разбивается. И тоже происходит такой же самый типичный стук.
В принципе, его можно проверить очень просто. Открываете пробочку вот эту в коробке, да, и просто двигаете туда отверткой, туда-назад. Или вот так можете по маховику. Если он будет откручен, он просто будет двигаться. Ну, лишний двигаться. И тогда разбираете, эти все дела устраняете и наваливаете дальше. Поэтому я же говорю, есть очень много нюансов, и нужно их последовательно проверять, потому что, чтобы там не перебирать пол машины, и чтобы так и не найти причину. А я напоминаю, что я занимаюсь доработками головок блока и карбюраторов. Каждый из вас может прислать свою головку блока или карбюратор на доработку. Работаю по наложке новой почты, вы присылаете, я дорабатываю, отправляю вам назад по наложке новой почты. То есть оплата за работу, когда забираете назад готовые детали. Вам, грубо говоря, останется их прикрутить и полететь. На главной странице моего канала есть отдельные плейлисты о доработке головок, отдельно о доработке карбюраторов, отдельно о том, как валят мои машины с этими доработками. Кому интересно, переходите, смотрите. А кто хочет заказать доработку, под каждым видео в описании есть мой номер телефона. Я всегда на связи, напрямую. Звоните, заказывайте. Кто хочет узнать цены на доработку, опять же, на главной странице в этих плейлистах первое видео. Про головку есть отдельное видео, сколько стоит доработка, про карбюраторы, там все рассказано и показано. Номер телефона непосредственно для заказа доработок. Все вопросы, комментарии, консультации пишем внизу под видео, все их читаю, по возможности стараюсь на все их отвечать. Кому понравилось данное видео, ставим лайк, подписываемся на канал, кто еще не подписался. Жмите на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых видео. Делитесь данным видео со своими друзьями, репостите данное видео. Всем спасибо за внимание, всем до свидания.